Всем привет! На обзоре третий набор своеобразных брелков по Sailor Moon, называется Twinkly Dolly, серия третья. В наборе всего их 5 штук, и они в таких маленьких коробочках. В каждой коробочке, помимо самого брелка, страпа, вот он сзади нарисован, есть еще конфетка. Она якобы вот такая вот сердечко. Открывать коробочки я не буду. Просто покажу, как они выглядят. И все. Так. Имен я, к сожалению, не знаю. Всех героинь. Версия Serenity Sailor Moon. Точнее, не вроде, это она и есть. Очень маленький довольно. Сантиметра, наверное, 4-3 по высоте. Ну, его сами фигурки. А не то, с чем они вот сидят, на чем сидят. Отличное качество. Детализация. Те, у кого есть из предыдущих двух серий. Я думаю, поймут, о чем речь. Ну и так знают. Sailor Moon в школьной форме. Ну, свой Sailor Fuku на звездочке. Sailor Chibi на маленьком пони. Очень красивая. И не знаю, кто это. Черная луна, или как там ее называли, когда луна была наоборот повернута на лбу. Black Moon. На луне сидит такой с маленькими розочками, он внизу справа. Такой вот набор. Ссылка на товар под описанием, в описании к видео. Спасибо, пока.